все постоянно строят огромные базы в Майнкрафт, но я хочу построить самую маленькую. Мы построим дом, в котором будет все необходимое для выживания в Майнкрафт. И я сейчас говорю не только про базовые вещи по типу сундука и печки, которых будет больше 20 штук, но и про ферму еды, комнату зачарований на 30 уровень, склад на больше чем 10 сундуков, ферму жителей. И все это в размере нескольких блоков. И первым делом я высадил весь этот бамбук, потому что он послужит фундаментом для нашего будущего дома. Знаете ли, мои запасы бамбука оставляют желать лучшего. Это всего 1,5 блока, а мне нужно намного больше. Поэтому, вырастив новую партию и собрав ее, я понял, что мне все еще мало бамбука. И именно поэтому я побежал делать самую простую ферму, которую знал. Окей, проверяем, что у нас тут. Я думаю, нам этого бамбука вполне хватит. Переделав это все в блоки, можно приступать к постройке нашего дома. И первая версия домика выглядит вот так. Он собой представляет небольшой домик 2 на 2. Тут есть все, есть окна, есть двери. Но нам еще нужно поместить сюда все эти блоки. Ну и еще ферму животных, комнату зачарования и склад на 10 сундуков. Поэтому начнем с самого простого. Ставим верстак, сундук и кровать. Ну а для остальных вещей нам нужно сделать небольшую ямку. Мы этот песочек потом заделаем. Окей, ставим сюда бочку, плавильную печь, коптильню, обычную печку. И поскольку у нас есть еще место, мы должны этим воспользоваться. Поставим стол картографа и стол лучника. Ну а также мы сюда поместим точильный камень и варочную стойку. У них маленький хитбокс, поэтому функционал никак не пострадает. Но, как вы понимаете, в таком маленьком домике не разместить все блоки. И поэтому это далеко не финальный вариант. Ну и поскольку в этой конструкции нам удалось уместить всего лишь 11 предметов, я предлагаю ее снести. Ну и ладно, теперь просто строим новый домик. Как видите, блоков у нас очень много. И поэтому этот домик будет идеален в соотношении размер-функционал. Правда, перемещаться тут довольно-таки неудобно. И я знаю, как это исправить. Нам нужен маяк. Теперь выбираем скорость, и передвижение тут уже не кажется таким убогим. Ну а теперь нам нужно обустроить весь этот дом. Под кроватью я поставил обычную печку, коптильню и плавильную печь. Вслед за этим я начал подготавливать комнату для того, чтобы сделать зачаровальню. Для этого, кроме самого стола зачарования, нам нужно целых 27 книжных полок. А это, на секундочку, больше, чем целый стак кожи. А это означает что? Правильно, мы летим искать коров. Вернувшись домой, крафтим книжные полки. И пока я расставлял эти книжные полки, я понял, что мне их не хватит. И я все еще не понимаю, почему я сразу не додумался разобрать библиотеку в крепости. Расставляем недостающие полочки, ставим стол зачарований и идем проверять, хватает ли нам полок. Итак, опа, у нас нечего зачаровывать. Окей, я скрафтил кирку. Пробуем сейчас. И у нас хватает уровня. Теперь ставим стойку для брони и проигрыватель. Ну и следующее, что я хочу сделать, это круговой механизм, благодаря которому с помощью нотного блока я бы мог вращать все остальные. Вот и получилось бы, что у меня было 4 блока, но как бы один. Прежде всего нам нужно выкопать очень большую яму, потом скрафтить все нужные блоки и понять, что у тебя закончился редстоун. Ладно, ничего страшного, накопаем. Окей, давайте построим этот механизм. У меня же все правильно получается, да? Итак, если я все правильно построил, нам нужно это поставить сюда. Эти блоки тоже на свои места. Пожалуйста, скажите, что оно работает. Так, а ну-ка, я не увидел. Да, оно работает. Ура! С чистой совестью закрываем тут все, и можно приступать к следующему блоку. Ставим сюда эндер-сундук, бочку, наковальню и точильный камень. Мне кажется, что у нас, в принципе, все хорошо идет, пока я не вспоминаю, что нам нужно еще сделать склад и ферму жителей. Так, ладно. Сейчас мы выкопаем тут яму, она нам пригодится позже, поэтому не спрашивайте, зачем она. Ну а сейчас, я думаю, самое время заняться нашим складом. Для этого мы перемещаемся в Нижний мир и... Что? Ладно, тут нам нужно добыть некоторые блоки, а именно магму и песок душ. Так, ну с магмой у нас проблем вроде бы нет. Вы только посмотрите на этого коммуниста, мешает мне добывать блоки. Так, песок душ тоже найден.
По возвращению домой я полетел сразу же в наш домик, потому что нам нужно построить еще очень много механизмов. Поэтому копаем вниз и разрываем тут территорию. Забираем нужные нам блоки и начинаем строить. Ах да, я забываю то, что вам нужно все объяснять. Речь идет о вот таком вот небольшом механизме, с помощью которого мы сможем поочередно менять направление течения воды. И таким образом, меняя песок, душ и магму, мы будем заставлять наши вагонетки с сундуками опускаться вниз или же наоборот подниматься вверх. Поэтому по-быстрому собираем весь этот механизм и также быстро заливаем это все водой. Ну ладно, ставим рычаг, с помощью ламинарии разливаем воду, также нам нужно железо для рельс, заталкиваем вагонетки. Так, и скажите то, что это работает. И да, они поднимаются. А теперь мы их опустим. Ну а следующее, чем мы займемся, это ферма куриц. Это будет небольшая ферма размером всего лишь в 4 блока. Проблема заключается в том, что для этой фермы нужен скалковый сенсор. И я бы, конечно, мог взять его из музея с прошлого видео, но это будет слишком просто. Поэтому мы летим искать древний город. Так, судя по координатам, это примерно то место, где я был в прошлый раз. Тут должна быть где-то ямка, и вот она. Так, давайте попытаемся найти этот скалковый сенсор, не умерев. Итак, у меня есть план. Мы сейчас берем эту шерсть, прыгаем на пол, ставим ее под собой, нас никто не слышит, и мы спокойно забираем себе скалку. Так, прыгаем. Ай, нет, план не удался, план не удался. Ладно, просто соберем их в другом месте. Окей, крафтим все нужные вещи, бочка, воронка и котел. Ну а теперь нам нужно все это построить. Бамс, бумс, бамс. Из яиц я вряд ли много куриц получу, поэтому нужно привести их. Цып, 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 цып. Ну почему она так медленно плывет? Учитывая все наши ошибки, строим тут небольшой мостик. Все, пойдем, я тебе мост построил. Пойдем, пойдем. Да почему она не хочет идти по нему? Так, одна есть, осталось еще 25. Ого, а почему у нас тут так много? Что это за петушиная ферма? Да почему они плавают? Эх, ладно, я потратил на это слишком много времени. Так, про зельеварку я не забыл, тоже ее поставим. Также как и этот колокол вместе с стойкой для брони. Ну а теперь время для самого важного. Берем бирки и называем их Стас, Руслан. Ну а теперь идем в ад и забираем кое-что важное. Нет, не вас. У нас есть вот такой вот длинный тоннель, который я строил для следующего ролика, но для этого ролика тоже понадобится. А наверху у нас тут дырка в бедроке. Ну ладно, берем этих двух крепких мужчин и забираем к себе на базу. Ну нет, ты не должен был брать профессию. А ты вообще куда побежал? Знаешь, я вот это в такси работаю так чисто для души. Вообще у меня там свой бизнес, там заводы, ну ты понимаешь. Окей, я надеюсь, то, что ты сюда залезешь с первого раза, и мне не придется тебя постоянно доставать. Так, теперь твоя очередь. Нет, стой, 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 куда ты, куда ты? Что ты маленький коммунист, думал сбежишь? Окей, теперь им нужно дать профессию. Так, ты у нас сын фермера, а ты... Почему ты без профессии? Так, теперь нам нужно все это застроить, потому что выглядит это, мягко говоря, не очень. Я подумал то, что маяк нужно переместить как можно ближе к дому, для того, чтобы выглядело, ну, как бы красивее, что ли. Ну что ж, в принципе, я могу вас поздравить, потому что мы закончили строить этот домик. Он получился небольшим, но в то же время очень функциональным. А еще я застрял. Если честно, я хотел добавить еще много разных вещей, например, портал в ад или ферму опыта, но я не придумал, как это сделать. Но если мы наберем 15 миллионов лайков, я это сделаю.